В 17 совсем уже были мы взрослые, ведь нам подрастать на войне довелось. А нынче сменили нас девочки рослые, со взбитыми космами ярких волос. Красивые черти. Мы были другими. Военные голодные поры малыши. Но парни, которые с нами дружили, считали, как видно, что мы хороши. Любимые нас целовали в траншеи. Любимые нам перед боем клялись. Чумазые, тощие, мы хорошели и верили. Это на целую жизнь. Эх, только бы выжить. Вернулись немногие. И можно ли ставить любимым в вину, что нравятся девочки им длинноногие, которые только рождались в войну? И правда, как могут не нравиться весны, цветение, первый полет каблучков и даже сожженные краскою космы, когда их хозяйкам 17 годков. А годы, как листья осенние, кружатся. И кажется, часто ровесница мне в борьбе за любовь пригодится нам мужество не меньше, чем на войне.